И последнее упражнение, которое нужно будет сделать. Извините, пожалуйста, если они все очень сложные для вас оказались. Я надеюсь, что у вас все получится. Пробуем делать упражнение «Самолет гудит». Возвращаемся к позиции дятла. Д, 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 д. И уже не отрывая кончик языка от альвеолы, произносим звук «д». Выглядит это так. Язык плотно не нужно прижимать к альвеоле. У вас будет небольшое расстояние между альвеолой и кончиком языка для того, чтобы проходила воздушная струя. Не будет чистого звука, не пытайтесь даже, не получится. Получится жужжащий, гудящий звук. Такой нам он и нужен. В этом упражнении самое важное – это позиция, правильная позиция языка. Во время этого упражнения у нас боковые стороны языка должны быть подняты вверх. Спасибо большое. Буду ждать от вас непременно видео для того, чтобы посмотреть и помочь вам в дальнейшем. Спасибо.